В ночь после операции Илья Рогов впервые понял, что человеческое сердце можно спасти и одновременно предать. Он стоял у окна ординаторской, где пахло остывшим чаем, спиртом и мокрыми халатами. За стеклом темнела Москва. Фонари дрожали в мартовской каше, а во дворе военного клинического центра медленно чистили снег. Илья держал в руках историю болезни полковника Савельева и не мог заставить себя закрыть папку. Операция считалась блестящей. Так сказал заведующий отделением, так написали в утренней сводке, так повторяли сестры в коридоре. Профессор Аркадий Павлович Воронцов снова сделал невозможное. Легенда кардиохирургии, человек с сухими пальцами пианиста и голосом, которому верили даже умирающие. Илья тоже верил. С первого курса он вырезал статьи Воронцова из медицинских журналов. В общежитии Пироговского университета у него над столом висела фотография профессора. Не актера, не спортсмена, а хирурга в простой шапочке с усталым взглядом победителя. Утром все началось как торжество мастерства. Полковника Савельева привезли из реанимации молча, с серым лицом и тонкой линией губ. Аневризма была опасной, сосуды изношенными, сердце упрямым. Воронцов вошел в операционную без суеты, только кивнул Илье, и тот почувствовал почти детскую гордость. Но на середине вмешательства профессор вдруг попросил всех выйти, кроме своего ассистента Сергея Латышева. Сказал, что будет выполнять закрытый этап собственной методики. Старшая сестра Марина Сергеевна нахмурилась, но спорить не стала. В отделении давно привыкли. Гений не объясняется перед свидетелями. Через час дверь открылась. Воронцов вышел сухой, спокойный, почти торжественный. Операция удалась. Полковник пережил ночь. А к обеду начались странные осложнения. Не те, что бывают после риска. Не те, что Илья видел в учебниках и на консилиумах. В анализах, давлении, характере кровотечения было что-то чужое, неправильное, будто кто-то совершил ошибку, а потом аккуратно присыпал ее медицинскими словами. Вечером профессор сказал: «Редкая реакция тканей». Все кивнули. Только Илья не кивнул. Он впервые заметил, что у Сергея Латышева дрожат руки. На следующий день отделение жило как обычно. Тележки гремели по плитке, родственники шептались у лифтов, ординаторы пили кофе из пластиковых стаканчиков. Москва за окнами серела, будто город тоже не выспался после тяжелой операции. Илья пытался работать. Осматривал больных, заполнял назначения, отвечал на вопросы младших врачей. Но мысль возвращалась к Савельеву, как боль к плохо зажившей ране. Он снова и снова прокручивал ход операции. Разрез. Подключение. Показатели. Команда «Выйти». В ординаторской Сергей Латышев сидел отдельно. Не смеялся над дежурными шутками, не смотрел в телефон. Перед ним лежал бутерброд, к которому он не притронулся. Когда Илья спросил, все ли нормально, Сергей резко поднялся и сказал, что его ждут в архиве. К вечеру Илья вспомнил, что оставил в операционном блоке свой блокнот. Там были записи по обходу и телефон старой пациентки из Перми, которую он обещал устроить на консультацию. Формально возвращаться после закрытия смены было нельзя, но охранник знал его. В больнице молодым врачам многое прощали, если они выглядели достаточно уставшими. Операционный блок ночью становился другим местом. Днем там царила стерильная дисциплина, а после полуночи оставались только слабый свет, запах хлора и пустота. Илья шел медленно, слыша собственные шаги. За стеной тихо работала вентиляция, похожая на дыхание спящего зверя. Блокнот лежал на подоконнике предоперационной. Он уже собирался уходить, когда заметил красную точку. Она мигнула за решеткой вентиляции, почти незаметно. Потом исчезла. Потом появилась снова. Сначала Илья решил, что это отражение. Проверил телефон, лампы, металлический поднос. Нет. Точка находилась внутри решетки, направленной прямо на операционный стол. Он достал из кармана тонкий зажим. Руки внезапно стали холодными. Два винта поддались не сразу. За решеткой, среди пыли и серых проводов, был закреплен маленький черный прибор. Камера, аккуратно замаскированная и установлена не случайным человеком.
Илья стоял с ней на ладони, чувствуя, как рушится прежний порядок мира. В памяти всплыла спокойная фраза профессора «редкая реакция тканей», но теперь в темном стекле камеры мерцал другой ответ. Дома Илья не включил свет. Однокомнатная квартира на окраине Москвы встретила его холодной тишиной, запахом старых книг и батареями, которые грели только по документам. На кухонном столе лежала фотография матери в платке. Она жила в Вятском и до сих пор считала, что сын работает рядом с великими людьми. Он сидел перед ноутбуком почти час, прежде чем вставил карту памяти. Ему хотелось верить, что там будет что-то объяснимое. Учебная запись. Проверка оборудования. Нарушение, конечно, но не преступление. Не то, что может сломать судьбы. Файл открылся без звука. Операционная сверху казалась чужой, почти бездушной. Белые халаты двигались медленно. Вот привезли Савельева. Вот Воронцов вошел, поправил очки, сказал что-то Марине Сергеевне. Илья видел себя у монитора, молодого, напряженного, доверчивого. Потом настал момент, когда профессор вывел всех лишних. Камера осталась единственным свидетелем. На экране Воронцов не взял инструмент. Он отступил к стене, скрестив руки на груди. Сергей Латышев подошел к столу и начал выполнять то, что весь центр приписывал рукам профессора. Движения были осторожными, но неуверенными. Воронцов говорил резко, коротко, как командир на плацу. Илья почувствовал тошноту. Не от крови, от спокойствия профессора. На 23-й минуте Сергей ошибся. Не грубо, не по глупости, а от напряжения. Инструмент ушел глубже, чем нужно. Монитор дернулся. Сергей поднял голову. Даже без звука было видно, что он просит вмешаться. Воронцов не подошел. Он показал рукой. Продолжать. Потом сам наклонился только на несколько секунд, чтобы закрыть повреждение так, будто его не было. Не исправить. Скрыть. Илья смотрел запись до конца. Потом еще раз. И еще. За окном редкие машины шуршали по мокрой дороге. На экране профессор снимал перчатки с лицом человека, уверенного, что правда принадлежит ему. Утром Илья спрятал карту памяти в старую коробку из-под дедовых медалей. Коробка пахла железом, пылью и войной, которую никто в семье не любил вспоминать. Перед выходом он увидел пропущенный звонок от неизвестного номера. В больнице Илью ждали слишком спокойно. Это насторожило сильнее крика. У поста сестер Марина Сергеевна мельком посмотрела на него и отвела глаза. Сергей Латышев вообще не появился на планерке. Профессор Воронцов говорил о текущих больных ровно, даже ласково. После планерки он задержал Илью одним движением ладони. Не приказал, не повысил голос. Просто показал на дверь своего кабинета. У Воронцова всегда получалось заставить людей подчиняться без грубости. В этом было что-то старомодное, почти дворянское, если не знать, что за этим стоит. Кабинет пах дорогим табаком, хотя курить в больнице запрещалось. На стене висели дипломы, благодарности министерства, фотография с генералами и старый снимок из Североморска, где молодой Воронцов стоял среди военных врачей. На подоконнике желтели листья фикуса. Профессор не предложил сесть. Сам сел за стол и долго перебирал бумаги. Потом сказал, что Илья талантлив. Очень талантлив. Что таким людям нельзя гнить в общей ординатуре, слушая жалобы пенсионеров и споря за ставку. Он говорил о стажировке в Липецке, о кафедре, о будущей должности, о квартире от ведомства, которую можно получить не сразу, но реально. О матери, которой, наверное, было бы приятно знать, что сын не просто врач, а человек с положением. Илья молчал. Он смотрел на тонкие пальцы профессора. Эти пальцы он когда-то считал золотыми. «В медицине, Илья Андреевич, правда всегда сложнее, чем кажется молодым», — сказал Воронцов. «Пациенту нужна не исповедь врача. Ему нужен результат. А результат записывают те, кто умеет брать ответственность». Он поднял глаза. В них не было угрозы, только усталое превосходство. «Не трогайте то, чего не понимаете. Здесь правду пишу я». Илья вышел из кабинета с сухим ртом. В коридоре пахло гречкой из больничной столовой. Где-то плакала женщина, просившая пустить ее к мужу в реанимацию. У лифта стоял Сергей Латышев.
бледный, небритый, с пальто в руках. Увидев Илью, он прошептал: «Ты тоже видел?» Они не пошли в ординаторскую. Там стены давно научились слушать. Илья вывел Сергея через служебный выход к старому корпусу, построенному еще в 70-е. За ним стояли голые березы, склад кислородных баллонов и лавочка, где курили санитары. Сергей закурил, хотя руки так дрожали, что первая спичка сломалась. Ему было 32, но в тот вечер он выглядел старше Ильиного отца на последней фотографии. Лицо серое, глаза проваленные, голос чужой. Он рассказал не сразу. Сначала говорил обрывками, как больной после наркоза. Воронцов взял его в отделение 3 года назад, помог с диссертацией, устроил жену в лабораторию, выбил место в детском саду для дочери. Потом начались закрытые этапы. Сначала Сергей только ассистировал, потом выполнял отдельные манипуляции, потом почти целые операции. «Он сказал, что я должен быть благодарен», — произнес Сергей. А когда я отказался, напомнил про ошибку в Мулино. Там умер солдат после перевода. Формально не моя вина, но подпись была моя. Илья слушал и чувствовал, как внутри спорят 2 человека. Один хотел бежать в прокуратуру, к главврачу, к кому угодно. Другой понимал: Воронцов переживет голые обвинения. У него связи, звания, пациенты с погонами, благодарные семьи. У Ильи была только запись и вера, которая уже треснула. Сергей сказал, что камера не его. Ее поставила Марина Сергеевна после смерти одной пациентки. Пожилая учительница из Палеха поступила на плановую операцию, а умерла от осложнения, которого не должно было быть. Марина тогда впервые заподозрила профессора, но испугалась идти одна. Вечером они нашли Марину в Сестринской. Она сидела над журналом учета, прямая, как на строевом смотре. Лицо у нее было спокойным. Только пальцы сжимали ручку так сильно, что побелели костяшки. «Я ждала, когда кто-нибудь из врачей перестанет делать вид, что слепой», — сказала она. На стол она положила 3 флешки и потрепанную тетрадь с датами операций. Тетрадь Марины Сергеевны была написана аккуратным сестринским почерком. Даты, фамилии, номера историй болезни, странные назначения, ночные переводы в реанимацию. Никаких громких слов. Только факты, от которых становилось холодно. Они собирались у Ильи дома. Не из героизма, а потому что там не было служебных телефонов и знакомых лиц. Сергей сидел у окна и постоянно проверял двор. Марина приносила пирожки с капустой, будто собиралась на обычное дежурство. Илья варил крепкий чай и раскладывал бумаги на полу. Постепенно складывалась картина. Воронцов давно перестал оперировать сложные случаи сам. Возраст, болезнь кистей, страх потерять ореол. Но признать это значило лишиться власти, кафедры, очередей пациентов, уважения генералов и министров. Поэтому он создал вокруг себя театр. За ширмой его имени работали молодые врачи, зависимые от него. Не все операции были плохими. Сергей действительно был способным хирургом. Иногда он спасал людей. В этом и заключалась самая мучительная часть. Система не была простой ямой, где злодей калечит невинных. Она держалась на страхе, благодарности, карьерной нужде и молчаливой привычке считать пациента менее важным, чем репутацию учреждения. На 3-ю ночь Илья позвонил матери. Она сразу услышала в голосе неладное. Спросила, ест ли он нормально, спит ли, не заболел ли. Он чуть не рассказал все. Но представил, как она сидит в своем доме у печи, держит трубку 2 руками и пытается понять московские беды. «Мам, если человек молчит, чтобы сохранить работу, он еще врач?» — спросил Илья. Она долго не отвечала. Потом сказала: «Работу можно потерять. Себя тяжелее искать». Утром Сергей пришел с разбитой губой. Сказал, что упал на лестнице. Марина посмотрела на него так, что он отвернулся. Через час Илье сообщили, что его переводят из операционного блока в консультативное отделение. Без объяснений. В тот же день исчезла история болезни Савельева. Исчезновение истории болезни было не ошибкой архива. Илья понял это, когда заведующая архивом, полная женщина с уставшими глазами, попросила его больше не приходить. Она говорила шепотом, не поднимая головы. Рядом стоял неизвестный мужчина в гражданском пальто и смотрел на полки так, будто выбирал место для могилы.
Савельев тем временем ухудшался. Его перевели в отдельную палату, ограничили посещение и заменили лечащего врача. Жена полковника, Нина Петровна, ждала у лифта с маленькой сумкой в руках. В сумке лежали домашние котлеты, шерстяные носки и икона Николая Чудотворца. Ее не пускали уже второй день. Илья не имел права говорить с ней о записи, не имел права вмешиваться. Но он видел, как эта женщина стоит под холодной лампой, сохраняя достоинство только потому, что вокруг военная больница и нельзя падать на пол. Он подошел и объяснил, что осложнение серьезное, что надо требовать независимый консилиум. Нина Петровна посмотрела внимательно. Не как родственница на врача, а как человек, переживший гарнизоны, очереди за жильем, командировки мужа и чужие похоронки. «Вы боитесь», — сказала она тихо. «Но пришли. Значит, еще не все пропало». В тот вечер Воронцов действовал открыто. Илью вызвали к заместителю главного врача. На столе лежала докладная. Нарушение режима, самовольное посещение операционного блока, давление на родственников пациента. Формулировки были гладкие, как лед на неве. Ему предложили написать заявление по собственному желанию, без скандала, с сохранением рекомендации. «Вы, молодой Рогов, не ломайте себе жизнь из-за амбиций», — сказал заместитель. Илья взял ручку. Перед глазами вспыхнуло лицо матери, коробка с дедовыми медалями, красная точка в вентиляции. Он почти подписал. Не потому, что был трусом. Просто в России человек с детства знает цену бумаги с печатью. Но в дверь постучали. Вошла Марина Сергеевна. В руках у нее была копия журнала стерилизации, где значились закрытые операции Воронцова. «Тогда и меня увольняйте», — сказала она. «Только сначала объясните комиссии, почему профессор работал без бригады». После слов Марины кабинет стал тесным. Заместитель главного врача снял очки и положил их на папку. Воронцов, которого будто случайно пригласили через 5 минут, вошел уже другим человеком, без привычной мягкости. Лицо сухое, губы тонкие, глаза неподвижные. Он не кричал, это было страшнее. Спросил Марину, давно ли она путает преданность профессии с доносительством. Спросил Сергея, который стоял у двери, хватает ли ему мужества посадить свою семью без денег. Потом повернулся к Илье. «Вы думаете, вас назовут честным?» — сказал он. «Нет, вас назовут неблагодарным, нервным, профессионально незрелым, и все будут правы, потому что победителей в таких историях нет». Илья впервые увидел, как власть защищает себя не силой, а знанием человеческих слабостей. Воронцов бил точно. По страху бедности, по стыду, по желанию быть признанным, по русской привычке терпеть, пока терпение не превращается в соучастие. Ситуацию изменила Нина Петровна. Она подала официальную жалобу и потребовала независимую проверку. Ее муж служил в Ельне, потом в Алабино, знал слишком многих офицеров, чтобы его болезнь тихо списали на редкую реакцию тканей. В больницу назначили внутреннюю комиссию. Формально спокойную, на деле раздраженную. Воронцов готовился к большому медицинскому совещанию, где должен был представить свою методику. Туда приезжали руководители военных госпиталей из разных регионов. Пермь, Красноярск, Санкт-Петербург, Липецк. Для профессора это был шанс закрепить легенду окончательно. Для Ильи — единственный шанс показать правду тем, кто не успеет закрыть глаза. План был рискованным. Марина имела доступ к технической комнате актового зала. Сергей знал, какой файл профессор передаст для доклада. Илья должен был заменить один носитель другим, не оставив следов до начала выступления. Ночью перед совещанием он не спал. Сидел на кухне, слушал, как в трубах стучит вода. На столе лежали 2 флешки. Одна могла сохранить ему карьеру, другая — отнять почти все. К рассвету он выбрал ту, после которой уже нельзя было вернуться. Актовый зал больницы сиял официальной чистотой. Полированные перила, тяжелые шторы, портреты заслуженных врачей, запах кофе и дорогих духов. В первом ряду сидели люди с прямыми спинами и привычкой принимать решения за других. На груди некоторых поблескивали ведомственные знаки. Воронцов вышел к трибуне под ровные аплодисменты. Он был безупречен.
Темно-синий костюм, серебристые волосы, спокойная улыбка человека, который давно научился превращать усталость в величие. Илья сидел в середине зала и чувствовал, как липнет к спине рубашка. Доклад начался красиво. Профессор говорил о долге военной медицины, о преемственности, о сложности сердечно-сосудистой хирургии у пациентов старшего возраста. Он умел говорить так, что даже очевидное звучало как откровение. На экране появились схемы, графики, фотографии операционной бригады. Марина стояла у боковой двери. Ее лицо ничего не выражало. Сергей сидел рядом с Ильей, сжав кулаки под столом. У него дома в это время жена собирала вещи к теще. Она сказала, что не простит ему молчание, но и не знает, простит ли правду. Когда Воронцов объявил демонстрацию закрытого этапа методики, зал оживился. Кто-то наклонился вперед, кто-то достал блокнот. Профессор сделал паузу, будто артист перед главной фразой. Видео началось. Первые секунды никто ничего не понял. Операционная сверху. Знакомый стол. Полковник Савельев. Голосов не было, но изображение говорило достаточно. Вот Воронцов отходит в сторону. Вот Сергей берет инструмент. Вот профессор командует жестами. Вот ошибка. Вот приказ скрыть повреждения. В зале стало так тихо, что Илья услышал, как у кого-то щелкнула ручка. Воронцов медленно повернулся к экрану. Сначала в его лице было недоумение, потом раздражение, потом голая ярость, быстро прикрытая привычной маской. Он шагнул к ноутбуку, но Марина уже отключила доступ к пульту. «Это монтаж», — сказал он. Голос сорвался лишь на последнем слове. С заднего ряда поднялась Нина Петровна. Маленькая женщина в сером пальто. Она держала в руках заявление и смотрела не на профессора, а на тех, кто аплодировал ему 10 минут назад. После совещания больница долго молчала. Не потому, что нечего было сказать. Просто слова стали опасными. Комиссии, проверки, объяснительные закрытые разговоры за тяжелыми дверями. Воронцов больше не появлялся в отделении. Его кабинет опечатали, фикус на подоконнике начал осыпаться. Полковника Савельева перевели в другой центр. Осложнение удалось частично исправить, но прежним он уже не стал. Нина Петровна однажды нашла Илью у входа и протянула ему пакет с яблоками. Сказала только: «Он просил передать спасибо». Илья не знал, имеет ли право принять это спасибо, но пакет взял. Сергея Латышева отстранили от операций. Ему грозило уголовное дело, потом дисциплинарное наказание, потом долгая тишина. Он не оправдывался. На последней встрече сказал Илье, что иногда вина честнее, чем сохраненная должность. Это прозвучало некрасиво, а устало, как говорят люди, которым больше некуда прятаться. Марину Сергеевну перевели в другое отделение, формально по собственному желанию. Она вынесла из сестринской кружку, старый кардиган и фотографию бригады, где Воронцов стоял в центре. Фотографию она не порвала, только убрала в конверт, чтобы помнить не лица, а цену молчания. Илью из ординатуры все-таки убрали. Не громко, не за правду. За нарушение режима, утрату доверия, недопустимое обращение с внутренними материалами. Так было удобнее всем, кто хотел считать себя порядочным. Бумага с печатью снова победила человека, но не до конца. Через 3 месяца он уехал в Красноярский край, в районную больницу у реки, где зимой окна зарастали льдом изнутри. Там не было профессорских методик, блестящих конференций и больших карьерных лестниц. Были инфаркты, старики с узелками лекарств, санитарка тетя Зоя и операционная, где лампа иногда мигала перед дождем. Однажды ночью Илья стоял над пациентом и держал зажим. Рядом молодая медсестра спросила, страшно ли ему брать ответственность. Он посмотрел на ее усталое лицо, на белую стену, на свое отражение в темном стекле шкафа. «Страшно», — сказал он. «Поэтому и надо делать честно». За окном шумела тайга. Где-то далеко шла московская жизнь, в которой его имя старались не вспоминать. Но здесь, в маленькой больнице, сердце пожилого водителя снова забилось ровнее. Илья снял перчатки медленно, без торжества. Просто сделал то, ради чего когда-то выбрал белый халат.
Подпишитесь на канал, оставьте комментарий и поделитесь этим видео.